когда ты загнан и забит людьми, заботой или тоскою, когда под гробовой доскою все, что тебя пленяло, спит, когда по городской пустыне, отчаявшийся и больной, ты возвращаешься домой, и тяжелит ресницы иней, тогда остановись на миг, послушай тишину ночную, постигни слухом жизнь иную, которой днем ты не постиг. По-новому окинешь взглядом даль снежных улиц, дым костра, ночь тихо ждущая утра над белым запушенным садом, и небо книга между книг. Найти в душе опустошенной вновь образ матери склоненной, и в этот несравненный миг узоры на стекле фонарном, мороз, оледенивший кровь, твоя холодная любовь, все вспыхнет в сердце в благодарность. Ты все благословишь тогда, поняв, что жизнь безмерно более, чем квантум сентис бранда воли, а мир прекрасен, как всегда.